сегодня наших рыжих собак. А знаете, что собака с рыжим окрасом больше всех способна на отдачу энергии? Вздыхали люди, словно лоси, и город был дымком пропахший. Собака, рыжая, как осень, бежала по листве опавшей, то на машины взгляд кидая, то людям вглядываясь в лица. Бежала рыжая, худая, по ломким шелестящим листьям. И тайный вопль мольбы и страха в зрачках бездонных отражался. Вполне приличная собака. Да вот хозяин потерялся. О, ты ненужность и свобода, у одиночества причуда. Легко бежать среди народа, но в никуда из ниоткуда. И проблеск доброты учуяв, остановиться осторожно, не понимая то, что чудо в толпе спешащей невозможно. От жизни ничего не просим, да сколько нам бежать осталось. Собакам, рыженьким, как осень, с глазами грустными, как старость. Люди, берите собак из приютов, не дайте им уйти без нашей ласки и любви.